Привет, народ. И, кстати, я забыла вам сказать, что я новенькая на ютубе. И, да. И простите за этого пэта. Она чуть-чуть грязная, но да ладно. Ну, через камеру не очень видно, но она очень грязная. Розовая. Она была белая, а теперь розовая. Здесь. Чуть-чуть видно. И вы на канале Мухтар ЛПС, как вы уже поняли. То есть поняли, но ну, я не знаю, как сказать просто. Эм... И я снимаю сегодня кухню ЛПС. Да, наконец-то кто-то ждал ее. Конечно, ну, вот, наверное. Но я не знаю. Что кухня ЛПС это у меня самая любимая программа моя. Простите, Простите. Блин, этот пэс падает, потому что я подоконники снимаю. На снимаю. Ладно, простите. Короче, упал. Этот пэт просто падает здесь. Простелин. Коробки. Ну, вот. И это первая серия. Ну, то есть первый был выпуск. Ну, какая серия простая. Простите, я путаюсь после Потому что я ну, не снимала кухню ЛПС, потому что не было возможности. У меня нету ничего такого, чтобы отравить какой-нибудь. Вот, но теперь у меня есть паста. Ладно, сейчас познакомимся с нашим гостем. Он вообще красавчик. Подключаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Um, расскажите немножко о себе. Я из Франции, я... Я... Расскажите, как, как вас зовут. Меня зовут... Меня зовут Франсуа. Ну, ладно. Идите в комнату ожидания, а мы пока всякую гадость для вас приготовим. Извините, простите, что? Я хотела сказать, мы всякую всякие вкусняшки хотели бы вам... Сделать. А, кстати, вы что хотели? Мне, пожалуйста, суп. Я не знаю, суп хочу попробовать. Ваш. О, господи, что с ним? О, ладно. А мы начинаем готовить. Так. Для начала нам понадобится тарелочка для всяких штуковин и плита. Вот тарелочка на плите. И так, размешивать. Ну, пока убираем это, а то нам. Что, где, где будем делать? Вот здесь, но потом нальем в тарелочку. Так, сначала вам понадобится много шампуня, очень много. Да, шутка это. Вам понадобится такие, блин. Вам понадобится аскорбиновая кислота. Желательно 9 штук. Вот. вот. Теперь нам понадобится арбузная штучка. Я ее размешала тут. Это от бальзама маминого. Она здесь ужасная сюда поставлю, поставлю. И выливаем сюда все. Я не знаю, что там. пенкой Фу. Фу, посмотри, гадость. Но мне уже все равно, что там грязное. Теперь еще такая штука. Это не вода, если что, там мыло. Так, делаем. Так, и да, вот нам понадобится какая-то ерунда или что там у нас. Бальзамчик, во что это. О. И добавляем туда. И вот у нас получилась здесь пенка как раз. Размешиваем и ждем, пока эта аскорбиновая кислота растворится. Она будет... Это, кстати, кислота очень невкусная. Эта водичка должна быть стать желтой. Такой желтенькой. Даже немножко странной. в принципе, не обязательно. Ничего страшного. И теперь добавляем шампуньку. Шампунь должна быть карамельная. хватает. Ну, она должна быть обязательно вкусно пахнуть. Потому что, ну, вы поняли уже. Ну, потому что, чтобы ему было... Э, по-старому Люба попробовать. Ну, или по-старому. И размешиваем. Это какая же, правда, получается. Да ну, ладно. Скажем, что это каша, мне уж все равно. густая очень получилась. Сейчас. Также размешиваем. Должна у нас стать такая аппетитная. Конечно, похожа на кашу. Когда ее так помешаешь, она должна быть супом. Что есть с виду, она как суп. Ну, мы вмешаем, чтобы она, она уже как-то уже так нормально стала становится как суп. Надо только так размешать. Ну у нас чуть-чуть вы видите, наверное, что она чуть-чуть пожелтела вот. И добавляем сюда пасты. Да, уже пасты. Уже такие, такая. Но меня там попало, конечно, не видно. Ну там попало. И опять же это все размешиваем. Мне, конечно, здесь мало пасты. Но я этой штукой использую. Сегодня покупала. Мешаем, мешаем, что ж. в принципе размешали да. конечно у нас... очень вкусно получалось пахнет очень ну а теперь наливаем эту гадость сюда ладно как-то нальем может быть, а может и нет я это буду делать сама вот в принципе, все нормально. И зовем нашего гостя. А лучше к нему пойдем, а то я боюсь здесь различить. Они же такие неуклюжие. Да. Здравствуйте, кушайте, я отойду, а то сейчас будет взрыв хм. Вкусно, очень пахнет карамель М -м. Я думаю, что с ним что-то не так эм. Какой-то кислый У вас что, такая карамель? И что? Да жалей это уже! Да Простите, я такое есть не могу. Знаешь что? Что? Я такое есть не буду. Куда мне отнести? Туда. А теперь жалей немедленно! Да жалей это уже! Измазалась из тебя. Я ухожу из кухни. Никогда не... Рекомендую не ходить сюда. Достали уже. Что за кухня? И если вам понравилось, то ставьте палец вверх и пишите в комментариях какой-нибудь запросик. Все, пока!